телефон мне, пожалуйста. Телефон верни, пожалуйста. Вы умеете разговаривать? Не понимаю. Очень мило. Угу. Прекрасно, я не знакомлюсь. Что там? Что? Я не понимаю, что нужно. Что нужно? Все, прекрасно. Можем мой телефон? Нет! Все, нет! Нет. Номер? Может вы? Нет, я не... Нет. Это не факт, что я пойду с вами на свидание. Ну все, ладно, я тебе завтра напишу, посмотрим там уже как бы. Я тоже как бы человек занятой, вдруг получится, не получится, это мы уже посмотрим. Тебя как зовут, кстати? Как Ксения. Я Толя, очень приятно.